привет! С вами Игорь Жимко и мой папа. Привет! Сегодня мы будем учить вас правильно разжигать костер. Ну что, пап, пошли к мангалу. Ну, конечно, пойдем, сынок. Так. Вот у нас бумага уже положена. Вот у нас Оператор оборудованный мангальчик. Вот. Для того, чтобы делать костер. Вот. Мы уже нарубили дровишки, специально, чтобы побыстрее видео прошло. И начнем укладывать. Костер укладывается... Оператор, иди сюда. Показывай, как надо укладывать. Так. Костер укладывается елочкой. Так, чтобы был доступ воздуха к дровам. Это укладывается не только в мангале, это можно делать спокойно в лесу, перекладку. То есть дровами это делается. Вот. Делается перекладка. Крест-накрест. Крест-накрест. Все правильно, сынок. Вот таким вот образом. Чтобы был доступ кислорода к дровишкам. Вот. Вот так вот. На самом деле времени это занимает немного. Всего лишь правильная укладка, и все будет гореть, и все будет отлично. Так. Положить. Так. Так, где там наша зажигалка? Допустим, приведу пример. Сын у меня делает укладку в лесу, когда мы ходим в лес за грибами, на рыбалку. Буквально за 4 минуты он уже распаливает костер. Мы еще распаливали костер, помню, на речке с друзьями. И на речке. То есть, чтобы не палить много спичек, чтобы не делать, как говорится, ерунды. Вот. Самое главное, грамотно разложить дрова. Сейчас я тут зажигалку. Так, неси зажигалочку, сынок. Так, смотрим, откуда дует ветер. Вот, ветер дует у нас со стороны оператора. Вот, значит, надо подпаливать вот с этой стороны, сынок. Вот, на, бумажку, как я папа учил. Берется бумажка, чтобы вы не лезли зажигалкой или спичками, не обжигались. Сначала подпаливается, с краю подпаливает. Вот, все, наклоняю ее вниз. Вниз наклоняет, вот, все правильно. И подпаливается бумага. То есть так удобно подлазить. Вот уже подпалились. Отойди, сынок. И мы засунь ее между досочек. И вот так вот. пойдет. Вот так. Крупным планом. Ну вот. Вот, костер начинает у нас разгораться. Пока мы ничего не кладем. Вот. В это время берем и подготавливаем более крупные дрова. Так. То есть все, горение пошло. Удачно разложенный костер дал результат. Дрова сразу же загорелись. Мы укладываем более толстые. То, что в лесу бывают еще сыроватые дрова, чтобы они потом успели просохнуть и схватиться. Вот так вот. Элементарно просто. Смотри себе. Сломал лапку. Рубил дерево, сломал лапку. Ну да. А ладно, все равно она уже старая. Ее можно и на дерево пустить. Все равно уже костер горит. Все хорошо. Можете на нем жарить еду, сосиски. Вот и закидываем. Ой, уже блин. более крупные доски. Уже он не потухнет. Все. Так, пап, вот еще доска большая осталась. Нет, ну эта большая доска тоже пойдет. Ну да. У нас на костер. Все, вот таким образом мы распалили костер. Вот Игоречек